Стоматологическая поликлиника. Следующая остановка – ДК города Барнаула. Уважаемые пассажиры, в связи с неблагоприятной санитарно-эпидемиологической обстановкой необходимо использовать средства индивидуальной защиты органов дыхания при нахождении на остановочных пунктах и в общественном транспорте. ДК города Барнаула. Следующая остановка – хозяйственный магазин. Хозяйственный магазин. Следующая остановка – улица Северо-Западная. Уважаемые пассажиры, не забывайте своевременно оплачивать проезд и провоз багажа. На линии работает контроль. Улица Северо-Западная. Следующая остановка – улица Телефонная. Уважаемые пассажиры, участились случаи мошенничества по телефону. Под предлогами блокировка банковской карты родственник попал в беду. Будьте бдительны. Телефонная. Следующая остановка – улица Матросова.
Уважаемые пассажиры, в связи с благоприятной санитарно-эпидемиологической обстановкой необходимо использовать средства индивидуальной защиты органов дыхания при нахождении на остановочных пунктах и в общественном транспорте. Улица Матросова. Улица Георгия